Всем привет! Я рада, что вы зашли на мой канал. И сегодня я предлагаю связать вот такую интересную шапку балаклаву. Вязать ее очень просто. В этом видео мы с вами все разберем подробно. Как связать такую оригинальную шапку. Как мы знаем, сейчас такие шапочки в моде, балаклавы. Вязать ее быстро, так как используем толстую нить и толстый крючок. Эта шапочка очень удобна в процессе эксплуатации. Вокруг личика ложится ровненько. Шейка также прилегает, но не давит. Вот эластичная резиночка. Ну и вот такая пелеринка вместо шарфика. 3 в 1. И лицо закрыто от ветра и холода. Резиночка. Давайте сразу расскажу про размеры. Эта шапочка не сильно облегает голову, она такая объемненькая. Так, свернула пополам. Смотрим, по ширине 26 сантиметров. Высоту также в сложенном виде, но это до низа. Можно делать любую ширину вот этого шарфика. Давайте прямо от самой макушечки померяем. Вот 40 сантиметров. Какие еще размеры можно? Вот шейка. Но опять она не растянута. Ну, 25. Но все умножаем на 2, потому что она свернута пополам. Высота вот этого окошка еще, может быть, сказать. Но опять, и как она растянется. Ну или может быть длину давайте вот 27-28 окружность. Вязать эту необычную шапочку я буду из ниток Alize Superlana Classic. В составе этой пряжи 75% акрила, 25% шерсти. В 100 граммах 280 метров. Но вязать я буду ниткой в 2 сложения. Поэтому, если у вас есть пряжа в 100 граммах 140 метров толщиной, это будет удобнее. Так, крючок буду использовать 5 миллиметров. И также нам понадобится маркер для обозначения петель. Сколько ниток потребовалось на такую шапочку? Вот 197 грамм, 2 мотка ниток у меня ушло. Итак, делаем начальную петлю и набираем цепочку из воздушных петель. 56 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вяжем не туго, свободно, чтобы этот шов был не стянутым. Давайте наберем цепочку самостоятельно и встретимся. Ну вот, набрали цепочку и вяжем первый ряд. Делаем 2 воздушные петли подъема, 1, 2, накид, и в третью петлю от крючка провязываем полустолбик с накидом. 3 петли на крючке закрываем за один прием. Это полустолбик с накидом. Далее провязываем еще 11 полустолбиков в каждую воздушную петлю по цепочке. Сделали накид и в следующую воздушную петлю полустолбик. 2 уже провязали, накид. В следующую 3, накид. 4 полустолбик. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Всего 12 полустолбиков провязали. В следующие 8
петель провязываем по столбику без накида. Первый, в следующую петлю второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой и восьмой. На этот столбик вешаем маркер, обозначаем последний столбик без накида, чтобы на обратном пути не промахнуться и не связать лишнее. И теперь в оставшиеся петли по цепочке провязываем по полустолбику с накидом. Сделали накид и в следующую петлю полустолбик. 1, 2, 3, 4. Вяжем самостоятельно и встречаемся в конце ряда. Итак, провязала 35 полустолбиков. И теперь последний полустолбик в начальную воздушную петлю. Это 36-й полустолбик после маркера. Первый ряд у нас готов. Вяжем второй ряд. 2 воздушные петли подъема. 1, 2. Разворачиваем. Накид. И в этом ряду все столбики мы будем провязывать за задние дольки. Вот петля состоит из 2 половинок, передняя и задняя. Мы будем вставлять крючок за заднюю половинку. Провязываем полустолбик в первый столбик, 1, в следующий 2, в следующий также за задние дольки 3, 4, 5 полустолбик. Так, вяжем 36 полустолбиков. Давайте провяжем и встретимся. 34, 35, 36. Подошли к столбику отмеченному и начиная с этой петли провязываем 8 столбиков без накида. 1, также повесим на него маркер, на этот столбик, первый столбик без накида. Вяжем также за задние дольки. Второй столбик без накида, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. Провязали 8 столбиков без накида и далее идут 12 полустолбиков с накидом. 1, 2. Вяжем за задние половинки, не забываем. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и последний 12. Провязываем в первый столбик. Так. Второй ряд у нас готов. Вяжем третий ряд. 2 воздушные петли подъема. 1, 2. Разворачиваем. И также провязываем за задние дольки 12 полустолбиков, 8 столбиков без накида и 36 полустолбиков с накидом. Это третий ряд. Обратно идем также по рисунку, четвертый ряд.
5, 6, 7, 8 ряд вяжутся аналогично. Мы с вами сейчас провязали 2 ряда. Давайте сделаем еще 6 рядов и встретимся в конце 8 ряда. Вяжем их пока по такой схеме, как и начинали. Не забываем, что вот эти 8 петель у нас столбики без накида. Вяжем за задние половинки. Итак, мы провязали 8 рядов. Вот что у нас пока получается. Давайте измерим ширину и длину детали. В длину у меня пока она 36 сантиметров, а в ширину 9 сантиметров. Так, вяжем 9 ряд. Начало такое же, 2 воздушные петли подъема, и начиная с первого столбика провязываем 12 полустолбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Также вяжем за заднюю дольку. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далее также идут 8 столбиков без накида. 1, 2, за задние дольки вяжем. 3, 4, 5, 6, 7 и последний 8 в отмеченный столбик. 8. Также его отмечаем. И теперь вяжем полустолбики с накидом, но провязываем не 36, а на 1 меньше, 35. Один, 2. Давайте довяжем самостоятельно. Провязываем 35 полустолбиков и встречаемся. 34 и 35. В последнюю петлю столбик мы не провязываем, оставляем ее свободной. 2 воздушные петли, вяжем 10 ряд, 9 ряд провязали, разворачиваем и также вяжем 35 полустолбиков с накидом и дальше 8, 12. Давайте провяжем 10 ряд самостоятельно. 35, 8 столбиков без накида, 12 полустолбиков с накидом и встретимся. 10 ряд готов. Вяжем 11 ряд. Начало у нас такое же. 2 воздушные петли подъема, разворачиваем и провязываем 12 полустолбиков, 8 столбиков без накида, и далее у нас идут уже 34 полустолбика с накидом. Давайте так и сделаем. 12, 8, 34, еще на 1 столбик меньше. Мы это делаем для того, чтобы у нас здесь было закругление для макушки и чтобы шапочка красиво сидела на голове. Подошли к концу ряда, провязали после маркера 34 полустолбика. Также разворачиваемся и вяжем такое же количество петель. Это будет 12 ряд. 13 ряд также делаем на 1 столбик меньше. У нас будет 33 столбика. И в 14 ряду 33 обратно. 15-16 ряд мы вяжем
по 32. Также здесь делаем убавочку, не провязываем в последний столбик. 17-18 ряд вяжем 31 столбик после маркера. Вот эта резиночка у нас вяжется неизменно, а здесь у нас идет на убавление, скругление нашей макушки. Итак, мы сейчас провязали 11 рядов, в нем 34, в 13 ряду 33, в 15-16 32, в 17-18 31. Давайте провяжем самостоятельно эти ряды и встретимся в конце 18 ряда. Ну вот, мы с вами провязали 18 рядов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. После маркера 31 полустолбик с накидом. Вверху у нас вот такой уже скос получается, закругление. Так, продолжаем вязать. 19 ряд. 2 воздушные петли. 1, 2. И также продолжаем вязать резинку. Она у нас будет одинаковой на всем протяжении нашей работы. Также провязываем 12 полустолбиков, далее 8 столбиков без накида и 31 полустолбик с накидом. Давайте дойдем до этого уголочка, до верхнего, и встретимся. Вяжем 12, 8, 31. Итак, провязали после маркера 31 полустолбик с накидом. Теперь набираем цепочку из 29 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 27, 28, 29. Так, и теперь нам нужно прикинуть, чтобы наша цепочка, у всех разная плотность вязания, вот верхний срез нашей детали, чтобы этой цепочки хватало вот на эту ширину. Если немножечко короче, ничего страшного, потому что вот эту часть мы как бы немножечко присборим, чтобы она не стояла у нас колом, а ложилась мягко на голове. Ну, цепочку даже можно растянуть. Сейчас мы будем провязывать в нее столбики, и она еще потянется. Вот 29 воздушных петель, мне этого достаточно. Так, 19 ряд у нас готов. Вяжем 20 ряд, разворачиваем, 2 воздушные петли подъема, 1, 2, и в третью петлю от крючка полустолбик. Смотрим, чтобы косичка наша была не перекрученная, с накидом. Провязали. И в каждую петлю по воздушной цепочке провязываем полустолбик с накидом. Также вот за одну петельку подхватываем, доходим до уголочка и продолжаем вязать по рисунку. Также 31 полустолбик уже на нашей детали основной, и резиночку 8 и 12. Вот посмотрите, я провязала 29 полустолбиков с накидом по цепочке, у меня получилось. И перехожу к основной детали, и также за заднюю дольку продолжаю вязать уже вторую часть, вот эту. Итого получится 31 и 29, 60 полустолбиков до маркера. 31 и 29. И дальше также провязываем резиночку 8 и 12. Разворачиваем работу и вяжем в обратном направлении. Это уже будет 21 ряд. У нас уже будет по 60 полустолбиков после маркера. Вяжем до нужной ширины. Это затылок, затылочная часть нашей шапочки. Давайте провяжем несколько рядов самостоятельно и встретимся.
Итак, провязали затылочную часть. Ширина ее у меня выходит вот 11 сантиметров. Не помню, говорила, сколько ширина вот этой боковой части у меня. Давайте померяем вместе. Вот 20 сантиметров до начала вот этого прямоугольника. Так, сейчас нам нужно симметрично первой половине провязать вторую боковую часть. Да, сколько рядов, вот эта средняя часть у меня получилась. 12 рядов, считая ряд 19 цепочкой из воздушных петель. Итого провязали всего 30 рядов сейчас мы. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 рядов, правильно. Так, сейчас свяжем 31 ряд. Что нам нужно сейчас сделать? Итак, также набираем 12, провязываем 12 столбиков, полустолбиков с накидом. Далее 8 столбиков без накида. И теперь мы провязываем не 60 столбиков, а делаем 31, чтобы было симметрично второму боковому вот срезу. Провязываем 31 столбик, разворачиваемся и идем обратно. Это у нас 31 и 32 ряд. Давайте провяжем их самостоятельно и встретимся. Вот, провязали еще 2 ряда, 31 и 32. Напоминаю, что после маркера у нас сейчас 31 столбик, полустолбик с накидом. Вяжем 33 ряд. Начало такое же. Провязываем 12 полустолбиков, 8 столбиков без накида. Все здесь идет по рисунку. Далее идут 31 полустолбик, и в конце этого ряда нам нужно будет прибавить еще один столбик, чтобы было 32. Мы в каждом ряду будем прибавлять в каждых 2 рядах по столбику. 32, потом 33, пока у нас не станет 36 столбиков. И когда будет 36, уже провяжем 8 рядов неизменно. Здесь уже у нас край ровненький, без скоса. Давайте дойдем до этого уголочка и вместе прибавим 1 столбик. Сейчас провяжем 31 после маркера и сделаем здесь прибавочку вместе. 29, 30, 31. И сюда же в этот столбик провязываем еще 1 столбик, полустолбик с накидом. 32. Вот такая прибавочка у нас. Все просто, гениальное. 2 воздушные петли подъема, разворачиваем. И начиная с первого столбика, также за заднюю дольку провязываем 32 столбика до маркера. 1, 2, потом 8 столбиков без накида и 12 полустолбиков с накидом. Это у нас 34 ряд. Так вяжем в следующем ряду, в 35-м провязываем 33 полустолбика после маркера, 34, 35, 36. Все, формируем нашу шапочку, довязываем это полотно до конца и встречаемся. В конце у нас 8 рядов, в которых по 36 полустолбиков. Итак, мы провязали вторую половину. Получилось 18 рядов. Здесь уже 8 рядов у нас по 36 столбиков после маркера. Так, смотрим на первую половинку. Здесь, когда мы вязали 19 ряд, у нас получилось как бы вот на ширину столбика ряд заканчивается, дальше идет цепочка. Это 19 ряд у нас был. Поэтому на этой половинке, чтобы ширина боковушек была одинакова, мы также провяжем еще 1 ряд.
Это уже будет 19 ряд на этой половинке. Также вяжем 12, 8, 36. Доходим до уголочка. И уже можно будет сшивать нашу деталь и придавать ей форму. Давайте провяжем этот ряд, последний, и сошьем макушечку. Все, дошла до верхнего уголочка. Делаем закрепку и ниточку отрезаем, оставляем хвостик, чтобы его хватило, чтобы соединить вот две детали на этот шов. Можно посмотреть, какая сторона больше нравится, и ту сторону сделать лицевой. Но они у нас одинаковые, поэтому здесь разницы особо никакой нету. Итак, мы соединили. Вот у нас макушечка готова. Здесь мы еще по краю будем делать обвязку, резиночку. Сейчас нам нужно сделать нижнюю, переднюю часть шапки, сделать полоску, провязать. Для этого, итак, присоединяем нитку к отмеченному столбику. Присоединили. В этот же столбик провязываем столбик без накида, вяжем также за задние половинки. Первый. И в следующие 7 провязываем по столбику без накида. Хвостик сразу ввязываем в ряд, чтобы потом его не прятать. Так, третий, четвертый. Провяжем 8 столбиков без накида, и далее также идут 12 полустолбиков. Давайте довяжем до нижнего уголка и встретимся. Итак, провязали 20 столбиков, 8 и 12. Также разворачиваемся, 2 воздушные петли подъема и вяжем по рисунку 12 и 8. Подходим к этому уголочку. И здесь встретимся, я покажу, как здесь разворачиваться. Здесь будем делать одну воздушную петлю подъема. Опытным мастерицам, конечно, это ничего сложного, но кто только начинает вязать, я покажу, как повернуться в этом месте, развернуться. 7, 8, провязали 8 столбиков без накида. Теперь делаем одну воздушную петлю подъема, сильно ее не затягиваем, разворачиваем полотно и во вторую петлю первый столбик без накида, далее второй. Также не забываем, что вяжем за задние половинки. Третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. И в следующий провязываем 12 полустолбиков с накидом. 1,
2. Довязываем до нижнего края. Вот что у нас получается. Так вяжем вверх такую полосочку из 20 столбиков. Давайте провяжем примерно 20 рядов и встретимся. Можно уже примерять шапочку и смотреть, насколько она тугая. Побольше эту полоску сделать, поменьше. Итак, провязала нижнюю часть шапочки. Сейчас нам нужно соединить между собой, замкнуть в круг. Складываем лицевой стороной вовнутрь. Это у нас лицевая, это изнаночная. Можно это сделать при помощи иголочки. Вставляем крючок на этой половинке, на второй, вытянули рабочую нить и через петлю в следующую петельку вставляем. Итак, сшиваем между собой две части. Петелечки не пропускаем и делаем этот шов, чтобы он был посвободнее и не стягивал. У меня эта деталь получилась 15 рядов по ширине. Мне этого достаточно, но вы смотрите по своему размеру. Может быть, вам подлиннее, смотря какая плотность вязания. Кто-то вяжет посвободнее, кто-то потуже, поэтому тут уже все. Продолжаем соединять. Вот так получается аккуратненько. Это изнаночная сторона, вот так с лицевой стороны. Доходим до уголочка и ниточку пока не отрезаем. Ну вот мы соединили эту узкую полоску. Вот так это смотрится с изнаночной стороны и аккуратненько с лицевой. Этот шовчик почти не заметен. Так, теперь выворачиваем нашу шапку на лицевую сторону и сейчас будем обвязывать вокруг. Вот здесь по контуру, овал лица обвязывать. Итак, это у нас последний столбик без накида, в него мы соединили. Теперь вверх по цепочке мы будем провязывать столбики без накида. Давайте, чтобы здесь уголочек у нас был закругленный, вот первую воздушную петлю пропустим, а в следующую столбик без накида. Может быть, нам даже лучше за две цеплять ниточки. Нет, давайте за одну, так будет аккуратнее. Столбики без накида немножко тоньше в объеме, чем полустолбики, и поэтому край наш будет немножечко стягиваться. И шапочка будет лучше прилегать к личику. Давайте довяжем вот до верха, до этого шва столбиками без накида и встретимся. Провязала 34 столбика без накида. Подходим вот к этой полоске, которая у нас на макушке. И здесь тоже нам нужно аккуратненько сделать обвязку. Переходим к детали, вот к этой вставочке. И равномерно распределяем столбики без накида.
Давайте вот в эту петельку лучше сделаем. Так аккуратнее будет. Если немножечко стянется здесь, это даже лучше, чтобы шапочка не оттопыривалась, а к лобику тут лучше примыкала, прилегала. Так, и теперь вот сюда сделаем. Вот такая обвязочка получилась. Переходим ко второй боковинке. И также в каждый столбик провязываем по столбику без накида. Давайте дойдем вот до этого уголочка нижнего. И здесь вместе сделаем закругление. Итак, подошли к уголочку. И теперь здесь сделаем для скругления сплит. Следующий столбик делаем столбик с накидом не до конца, 2 петли на крючке. Переходим к нижней детали. Также вставляем крючок. Давайте вот в этот уголочек, чтобы его закрыть, чтобы нам здесь дырочка не получилась. Вытянули нить и в следующую. Вот, 4 петли. Закрываем. У нас получается сплит из 3 столбиков без накида. Все, и дальше вяжем. Здесь уже у нас ровно идет все. Так же, как мы вязали и на верхней части. Обвязываем нижнюю детальку. Вяжем и не туго, но и не слабо. Здесь особо не важно, в какой столбик. Но все равно нужно стараться распределить наши столбики равномерно. Так, все, подошли к уголочку. Здесь, наверное, мы уже начинаем делать закругление. Также провязываем сплит. Первый столбик, следующий, второй. Вставляем крючок вот в первый столбик, который мы вязали этого ряда, подхватываем рабочую нить и протягиваем через все петли. Вот так. Итак, провязали последнюю убавочку здесь в уголочке. Ряд наш обвязан по кругу столбиками без накида. Сейчас делаем по кругу резиночку. Давайте сделаем соединительный столбик в следующий столбик без накида. Немножечко вверх поднимемся, чтобы этот уголочек у нас потом скруглился. Так, набираем цепочку из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Это ширина нашей резинки. Резиночку будем делать из 4 столбиков. Одна уже воздушная петля подъема, и во вторую петлю от крючка провязываем столбик без накида. Первый, в следующую воздушную петлю второй, в следующую петлю третий, и четвертый. Если хотите резиночку пошире, можно делать и 5 столбиков, и 6, но это смотря какая у вас нитка, крючок. У меня не очень широкая. Так,
Из этого столбика у нас выходит цепочка. Следующий столбик делаем соединительный, следующий пропускаем и в следующий еще один соединительный. Разворачиваем. И также вот 4 петли в четвертую отсчитали слева от края, провязываем столбик без накида за задние половинки. Это у нас резиночка будет. Второй столбик в следующий столбик, третий и в последний, в начальный столбик, четвертый столбик. Одна воздушная петля подъема, разворачиваем, поворачиваем все время в одну сторону. Во вторую петлю также в первый столбик у нас получается за заднюю половинку столбик без накида первый, второй, третий и четвертый. Ширина резиночки у нас должна быть неизменной, всегда 4 столбика. Если мы начали такой шириной, она и должна у нас быть полностью по кругу. Так, из этого столбика мы выходили в следующий соединительный, пропускаем, соединяем, разворачиваем. И также отсчитываем четвертую петлю, первый столбик, второй, третий, за задние половинки вяжем и четвертый. Одна воздушная подъема, разворачиваем. Во вторую петлю от крючка в первый столбик первый провязываем, второй, третий, четвертый. Так, из этого выходит в следующий, соединяем, пропускаем и в следующий. Сейчас потуже сделаю вот эту петлю. Вот что у нас получается. Вот такая резинка. Так, продолжаем вязать по кругу. Единственное, что когда мы подойдем к верху, здесь можно столбики не пропускать, потому что она и так провязана у нас, цепочка такая длинненькая получается. Здесь не очень много петель, не очень густо, поэтому здесь мы не будем пропускать столбики, будем делать 2 соединительных подряд, а на боковых деталях пропускаем, чтобы немножечко стянуть наши боковинки. И также внизу можно не пропускать, чтобы под подбородочком нам тоже не тянуло и не натирало. На уголочках пропускаем, чтобы немножечко скруглить вот этот центральный сплит с этой стороны и с этой стороны. Также мы пропустим. Все, обвязываем вот такой резиночкой по кругу и встречаемся. Итак, подошли к концу нашей окружности. И нам нужно соединить вот 2 коротких среза. Можно сделать это при помощи иголочки, но крючком быстрее. Попарно соединяем петли. Тут всего нужно 4 петельки нам между собой соединить. Следующий столбик. Так, под ниточку, под одно, чтобы потоньше был шовчик. Соединительными стежками проходим. И последнюю петельку
Крючок тупой, широкий, но все хорошо получается. Так, соединили. Все, делаем закрепку. Ниточку можно отрезать, оставляя кончик подлиннее, чтобы сейчас его вплести, спрятать удобно. Вот такая резиночка у нас получилась. Все хорошо наложится, не оттопыривается, не стоит вот как козырек. Все ровненько по личику. Она еще немножечко потянется. Сейчас хвостик вот этот сразу спрячем. С изнаночной стороны его. Сплетаю его в косичку, чтобы было незаметненько. Ну, еще куда-нибудь подальше. Все, никуда не денется. Ну все, наша шапочка готова. Посмотрите, какая она получилась интересная, удобная. Я думаю, вам пригодилось это видео, если вы его досмотрели до конца. Так. Если вам понравилось это видео, ставьте большой пальчик вверх. Не забывайте подписываться на мой канал. Вяжите с удовольствием. 7 ровных петелек. И до новых встреч!